Я в 2016 болею за Украину. А какие нее шансы на победу? На победу? На победу я все шансы. Боливаему за перемогу. сборной Украины буду болеть. А какие ее шансы победить? Шансы? Ну, шансы небольшие, но пусть просто выступят достойно и все. Очень-очень большие шансы. Я верю в наших ребят, и все будет хорошо. Я верю. Я ставлю на то, что дойдет до четверти финала точно. Сомнения есть, конечно, но надеемся на лучшее. А, кубок Молодцы, Наша Запорожья Сич. Вопрос. Ну, Наша Запорожья Давайте представляем. А по вашему мнению, Какая команда? Ну и звучайно же. Мне кажется, Андрей. А это будет Германия. Я я болеваю за те, чтобы на стадионах помирали на футболистов, а не люди. Такую команду, конечно, для Украина. А какие ее шансы на победу? Я думаю, процентов 70 по теории вероятности. Да, uh, ну, если верить uh, официальным каким-то специалистам, то где-то один к 81, где-то так. Ну, мне кажется, один к 100. <laughs> вот такой вот я болельщик, но если быть адекватным, то где-то так.